Всем привет! С вами Олеся на канале Готовим дома. И сегодня мы с вами приготовим очень вкусное блюдо из кабачков, которое, уверяю вас, понравится всей вашей семье. Оно очень вкусное, готовится быстро и просто, и для рецепта мне понадобятся кабачки. Нарезаем кабачки вот такими ломтиками, полукольцами. Нарезанные кабачки отправляю в миску, немного соли. Все перемешиваем и оставим отдыхать минут на 10. Нам нужно, чтобы кабачки постояли и пустили сок. Друзья, не забудьте сохранить рецепт, потому что он очень вкусный, простой, готовится очень быстро, и я надеюсь, что он вам понравится. Не забудьте поделиться им с друзьями. А я нарезаю репчатую луковицу вот такими полукольцами. Вы тоже плачете, когда режете лук? Я уже что только не перепробовала. Все равно слезы градом. Поделитесь, пожалуйста, вашими секретиками, что вы делаете, чтобы не плакать от лука. Отправляю лук на разогретую с маслом сковородку и обжариваем минут 5 на среднем огне. Не забываем помешивать. Можно накрыть сковородку крышкой. Главное, сделайте умеренный огонь. А тем временем нарезаем морковку. Готово. Нарезали морковь и отправляю ее в сковородку к луку. Обжариваем овощи где-то 5 минут на среднем огне. Огонь слишком большой не делайте, чтобы ничего не подгорело. Тоже можно прикрыть крышечкой. Также мне понадобится болгарский перец. Я использую болгарский перец разных цветов, чтобы получилось блюдо не только вкусным, полезным, но еще и красивым. Посмотрите, какой интересный способ быстро удалить семена из перца. Нарезаем перец вот такой соломкой. И не забываем периодически помешивать овощи, чтобы они не подгорели. Отправляю к луку с морковкой нарезанную паприку. Теперь по вкусу приправляем солью и черным молотым перцем. Все перемешаем и также накрываем крышечкой еще минут 5. Пусть овощи потомятся под крышкой. Давайте вернемся к нашим кабачкам. Посмотрите, они постояли, отдохнули, и вот сколько сока выделилось из кабачков. Этот сок нужно слить. И для этого мы откинем кабачки на сито или на дуршлаг. Дадим стечь лишней жидкости, лишней влаги. Теперь добавляем кабачки в кастрюлю, в сковородку к овощам. Только посмотрите, какие яркие, сочные и вкусные цвета у этого блюда. Этот рецепт из кабачков очень вкусный, друзья, и очень полезный. Обязательно сохраняйте в закладке, делитесь с друзьями и готовьте на здоровье. Накрываем крышкой и готовим еще около 7 минут овощи. А тем временем в миску разбиваем 3 куриных яйца. Хорошо перемешиваем яйца. Друзья, напишите, пожалуйста, в комментариях, из какой страны вы меня смотрите. Я очень рада, что вы смотрите меня по всему миру и рада поближе познакомиться с каждым из вас. Вливаем 1 стакан молока, 250 мл. Еще раз все перемешаем. Сюда же добавляю 30 мл растительного масла. У меня оливковое масло, можете заменить его подсолнечным.
Также мне понадобится 5 столовых ложек муки с горкой. Добавляю муку и чайную ложку разрыхлителя. Все хорошо перемешиваем, чтобы тесто стало однородным и достаточно густым. Мелко нарежем небольшой пучок укропа или любой другой зелени. Укроп с кабачками сочетается очень хорошо, просто идеально. Получается такой нежный, сбалансированный вкус, поэтому я рекомендую использовать укроп. Кстати, можно заменить его еще зеленым луком, тоже очень свежо и вкусно. Все, готово, друзья. Добавляем нарезанный укроп в тесто и еще раз все хорошо перемешиваем. Посмотрите, обратите внимание на консистенцию теста. И наши овощи уже полностью готовы. Еще раз их перемешаем. В самом конце я натираю на терке пару зубчиков чеснока. Свежий чеснок – это всегда очень вкусно, пикантно, свежо и ароматно. Еще раз все хорошо перемешаем. И снимаем овощи с плиты. Они уже полностью готовы. Противень хорошенько смазываем растительным маслом. По желанию можете застелить его пергаментной бумагой. И выкладываем овощи на противень. Ложкой или лопаточкой равномерно распределяем овощи по всему противню в один слой. Теперь тестом заливаем наши овощи. Готово. И теперь прямо на противне хорошо смешиваем тесто с овощами. Все готово, друзья. И также нам понадобится небольшой кусочек сыра. Я использую сыр чеддер. Вы можете взять любой сыр, который любите. Нам понадобится где-то 200 грамм сыра. Натираем его на крупной терке. И посыпаем пиццу сыром. Кто-то предпочитает не использовать сыр в рецептах. Это по вашему желанию. Если хотите, можете использовать совсем мало сыра. Если хотите, можете его не добавлять. Здесь на ваше усмотрение, друзья. Отправляем нашу запеканку из овощей, из цукини в разогретую до 180 градусов духовку где-то на 25-30 минут. А я тем временем смешиваю в миске 2 столовых ложки майонеза с 3 столовыми ложками йогурта. Выжимаем сок из половинки лимона. Добавляю немного сока в соус, немного черного молотого перца и маленькую щепотку соли. Соль и перец по вашему вкусу. Осталось все хорошо перемешать. Вкусный соус к пицце из кабачков, к любому овощному блюду готов. Также он идеально подходит для всех блюд из картофеля. Я мелко нарезаю небольшой пучок зеленого лука. И добавляю буквально небольшую щепотку зеленого лука в соус. Еще раз все хорошо перемешаем. Быстрый вкусный соус готов. Отставим его в сторону. Вау, вы только посмотрите на эту красоту. Достаем пиццу из цукини из духовки. Пахнет просто невероятно, друзья. Посмотрите, какая золотистая сырная корочка получилась. Пицца просто восхитительная. Друзья, обязательно приготовьте пиццу по этому рецепту. Уверяю вас, она понравится всей вашей семье. А если вам понравился этот рецепт, не забудьте поделиться им с друзьями. Ну что, начнем наш ужин? Это очень-очень вкусно. Приятного аппетита и скоро увидимся!